Здравствуйте, друзья! Наш комплекс растет, есть о чем рассказать. Но сначала я хочу очередной раз поблагодарить нашего зрителя, подписчика Дмитрия Анатольевича, который оказывает поддержку нашему каналу. Он попросил рассказать подробнее про станок, которым мы пользуемся, и давайте с этого и начнем. Итак, станок фирмы DeWalt или DeWalt, как правильно, не знаю, 24 тысячи, D24, то есть, ну или 24, 3.0, вот так вот. Начну с недостатков. Недостатки такие, что один из таких как бы моментов, который бы желательно, я думаю, вот первый станок у нас был уже больше 10 лет назад, и за это время, я думаю, можно было его усовершенствовать. То есть этот станок не прохватывает, если мы поднимем максимально вверх, не прохватывает кирпич на ребро. Видите, упирается шайба вот сюда, и там тоже, естественно, не проходит 12 сантиметров. Максимум он прохватывает 9 сантиметров. То есть это самый тяжелый у нас блок ШБ-96. И то с двух сторон, понимаете? То есть он, ну вот видите, естественно, уже вот это он не проберет, вот это расстояние. И приходится блок переворачивать. Вот. Это одно. То, что он не прохватывает кирпич на ребро. Ну, во-первых, когда я покупал этот станок первый раз, у меня и даже и вариантов-то никаких не было, потому что этот станочек, он, во-первых, достаточно компактный, и в нашу не очень большую машину он прям легко уходит, убирается. И, во-вторых, он весит всего 32 килограмма, представляете? То есть одному человеку реально его потаскать. Все другие аналоги, там китайцы, европейцы всякие, они, во-первых, намного более громоздкие, и они весят там килограмм по 50, по 70, то есть, ну, 70 килограмм одному, ну, проблемно, да, конечно, там можно помощь какую-то призвать. Ну, я долгое время вот работал один, да, бывает на объект приедешь, а там, ну, ни живой души просто-напросто. Поэтому 32 килограмма, очень хороший, удачный станок. Значит, что? Ну, помимо прямого реза, ну, видите, да, то есть опускается, поднимается. Да, сначала про диски, которые мы здесь используем. Вот это вот родной диск той же фирмы. Видите, вот сегменты. Да, такие вот больше нигде не встречаются эти сегменты. И толщина этого диска всего 1,5 миллиметра. Вот этой даже алмазной чашки. Соответственно, нагрузка на двигатель небольшая. То есть вот сейчас мы покупаем более дешевые, ну их много всевозможных фирм. Вот последний, который мы купили, вот такой вот. Так вот, толщина этого диска 3 миллиметра. Представляете? То есть, ну, и нагрузка на сам двигатель, да, и сколько у нас усилий уходит, соответственно, медленнее это все, подача происходит, пыли больше, да. Вот, то есть родные, конечно, желательно, но родной стоит вот такой, ну, от 3000, я так скажу, в зависимости от курса, от 3 где-то до 4000 родной стоит. Вот этот вот аналог стоит, ну, около 1000, скажем, где-то поменьше, где-то побольше тоже. Это стоит порядка 2. Ну, вот это, да, порядка 2. Но были у нас и около 1000 примерно, но они качеством хуже, то есть там вибрация сразу, пока он сам там отбалансируется, то есть вот это вот нежелательно. Вот. Также можно вот, ну, эти круги, естественно, для такого станка есть разного диаметра. В частности, для чего вот нужны круги поменьше? Да надо, если вот где много кирпичей, скажем, выбрать четверть одной глубины, да, значит, а вот здесь вот при максимальном подъеме здесь 32 миллиметра всего, а бывает надо там 50-40, да, вот. Есть круги поменьше, которые можно всю партию, скажем, вот этих кирпичей, в которых будет четверть, прогнать. Одной вот, ну, выставили мы круг маленький и жук, да, прогнали. То есть удобно, облегчает нам наши трудовые будни. Так, ну, также, под углом, да, здесь два фиксированных положения. То есть это, ну, вот видно, да, шкала тут 22,5 и 45 градусов. Вот, то есть, ну, есть хоть два фиксированных положения, можно измудриться и, во-первых, поиграть вот так вот, да,
ну, только мы как, ну, чтобы, естественно, не затронуть вот эту вот, как ее назовем-то, ну, в общем, упорная часть, да, чтобы ее не цеплять. То есть можно, видите, да, различные эти градусы резать. Вот, и также можно вот таким, недавно я буквально увидел, наши умельцы предлагают что? То есть вот в такой вот положении вертикальном вот такие вот вещи. То есть здесь типа клина, да, и вот тоже разные градусы. Клин у нас убирается, градус, соответственно, меняется, опускается, да. Но вот так вот получается упор у нас не очень надежный. Надо повышенные меры безопасности в таком случае принимать, потому что, ну, у нас ни разу не было, чтобы как-то вырывало там или еще чего-то, но, тем не менее, все равно надо быть аккуратнее. Так, ну, да, достаточно большая у него станина. Видите, дополнительный столик маленький, тут, ну, не маленький, а продолжение такое. Так. Бывает еще умельцы у нас делают вот это вот, чтобы приподнять вот это вот, да, всю вот эту конструкцию, рабочую часть, вот это вот, ну как ее назовем-то, крепежный элемент, вот этот верхняя часть крепится к станине, вот здесь вот 4 винта и 2 штифта. То есть ставят туда проставку миллиметров 30-35, соответственно, вся вот эта конструкция поднимается. Ну, вот у нас второй станок, нет у меня желания такого. Потому что тут вот в каретке приходится чего-то вырезать, еще дорабатывать, потому что она уже туда упирается. Да и, ну, я считаю, все тут уже продумано, а бесконечные от него возможности какие-то ждать, я думаю, не стоит. Вот. Так, дальше что с этим станком? Ну вот понятно, да, у него каретка двигается. У многих подобных станков камнерезных движется на направляющих вот эта верхняя часть. Вот, ну, короче, я привык к этому, мне очень нравится. Так, ну вот видите, мы здесь нагородили вот клеенкой, потому что было много резов под углом, и, ну, когда под углом станок, вода идет вот, то есть здесь пыли нет от этого станка, идет такая мелкодисперсная пыль, такая водяная. И вот под наклоном, естественно, у нас, да, вот так вот струя воды получается. И летит просто в сторону. А у нас тут просто же печка, да, мы ее забрызгаем, если туда. Поэтому вот повесили такую шторку. Обычно мы ее не вешаем. Вот, ну здесь, ну и немножко вперед летит, да, это вот за все время у нас, видите, вот немножко тут, как эта стена. Ну тоже тут чего-то можно закрепить спереди. Также идет вот такой вот упорчик, то есть позволяет нам резать кирпич. Ну вот нам часто приходится под 45, да, вот эти грани, которые на нашей печке. Вот так вот. Сейчас отрежу даже, да, чтобы было видно. Также можно что? развернуть. А сейчас я покажу, да, то есть, ну вот, как мы режем фаску, да, сейчас будет немножко громко. Ой, сегодня еще не включали. Тут очень хорошее устройство, защитное устройство у этого станка. Достаточно чистый срез. То есть даже, ну, все равно мы ну, вот как это, я не знаю, видно, все равно немножко, да, след остается, ну, никуда от него не деться. Ну, приходится вот камешками, покупаем вот такие вот кружочки абразивные и затираем просто. Ну, вот на этом от родного круга отрезного, от него следов еще меньше, там вибрация меньше, поэтому следов меньше. И вот получается, ну вот фаску, естественно, надо везде снять, чтобы не было острых кромок. Получается вот такая вот поверхность. То есть удобно. Также вот этот вот упор угловой, его можно, ну и по-разному, и на эту сторону можно переставить. Понимаете, то есть какие-то бывает, надо резы делать. То есть вот так вот. Понятно, да? То есть, ну, кирпич мы с разных сторон режем.
вот так вот, соответственно, да. Бывает как-то вот так вот приходится. Не помню по какой причине, то есть вот так вот. Тут же можно тоже этим уголком. Небольшая погрешность здесь есть, конечно. Но можно же вот так нам, да, проверить всю эту конструкцию угольником. Ой. То есть крепится все достаточно быстро. Ой. Думаю, понятно, да? Можно как на торцовочном станке, знаете, деревообрабатывающем. То есть ставится упор и в упор раз, один размер, погнали. В упор и размер, да, ну чтобы не мерить каждый кирпич, если надо много одинаковых каких-то размеров. Хоть так, хоть так. Я думаю, тоже понятно. Да, то есть в один размер. Да, вот какой, вспомнил я, какой еще один отрицательный момент. У этого станка нет плавного пуска. То есть столько лет его уже выпускают, мне кажется, уже так далеко техника ушла. Там какую-то надо одну микросхемку, да, или что там, в общем, нехитрое переоборудование, чтобы был плавный ход у этого станка. Потому что он, ну, бум, резко начинает. И как-то ударчик такой получается. И даже вот если кирпич мы выставили, он может немножко сдвинуться куда-то, понимаете? То есть вот такое неудобство. Не знаю, наверняка можно доработать, но я туда не суюсь. Кстати, об обслуживании. Вот прошлый станок у нас прослужил, ну, 10 лет точно. Сколько, больше 10, я не знаю. Может, лет 12, может, и 13. И обслуживание какое было? По-моему, сын туда лазил, да, один раз в редуктор. И то, наверное, смазку поменял. Подшипники. Подшипники поменяли? Ну, что-то вот меня вот это ушло уже. Вот, но меняли колеса. Вот сейчас покажу, наверное, да, если получится быстро снять. Ага, получилось. Вот эти колесики, видите, то есть они ездят, они стираются, и подшипники тут всегда мокрые. И вот эти выработка на этих колесиках, получается, их 4 штуки. То есть меняли подшипники, меняли вот эти колесики, потому что они ездят, вибрация, абразив, они, ну, снашиваются, то есть, ну, как бы выработка там получается. Вот весь ремонт за все это время, представляете? То есть техника достаточно надежная. Не так давно нам один мужчина писал, то, что вот новый станок у него, и ну, какая-то там была, в общем, проблемка у него. То есть, ну, по гарантии ему сделали, и человек задумывался, ну, оставлять его или не оставлять. Но вот у нас без проблем, вот, во всяком случае, первый проработал замечательно. Вот, и, ну, замену этому станку я не вижу, привык, одним словом, да. Так, ну вот к этому станку идет станина. Она идет отдельно, и как бы родная, она такая вот раскладушка просто, без столешницы. А мы купили, вот уцененный был такой вот столик, верстачок той же фирмы. Он изумительно подошел, но еще одна функция, он как стол просто-напросто работает. Так, дальше смотрите, какой момент. Вот раньше мы работали только вот сюда, в это корыто, заливали просто воды. И вода, как это, ну, гонялась по кругу, да, отсюда вот вынимали вот этот, как его, пыль вот эту вот кирпичную. Вот она, видите, вот вынимали ее просто, и все, а вода гонялась по кругу. Ну, нам тоже один печник подсказал, говорит, вот можно так вот сделать, смотрите, то есть здесь же есть отверстие слива в этом корыте, и просто труба туда вставляется, канализационная простая, и вот там ведро стоит с чистой водой. То есть, что получается? У нас всегда на подачу идет чистая вода, понимаете? То есть на кирпич меньше попадает пыли. А когда у нас все в одном корыте был, да, по кругу она гонялась, естественно, пыль на кирпич попадалась больше. Вот. А сейчас чистенькая водичка, и сразу грязная сливается сюда вместе с кирпичной пылью. Удобно. Так, что еще про этот станок-то рассказать? Ну вот, да, бывают какие-то нюансы вот под углом, когда приходится резать. Ну вот, если угол резать, сейчас,
у кирпича, вот так вот, то только с этой стороны, если вот большой наклон, только с этой стороны. С той стороны, видите, гайка, и уже он не проходит. Ну, что сказать, вот. Был бы, да, диск побольше, конечно, эта проблема бы ушла. Ну, вот так вот. Обходимся одним словом. Вы привыкли. Можно, конечно, второй станок купить на такие цели. Ну, короче говоря, вот станок, я его люблю, прямо не знаю как. И другого, в общем-то, не надо. Нет необходимости. Была бы необходимость, конечно, мы бы купили. Так, надеюсь, про станок все. Если еще какие-то вопросы, с удовольствием отвечу. Да, еще вот такая тут. Вот это вот выключатель, он закрывается, представляете? То есть там есть, покажи поближе, петелька такая, и туда можно замочек повесить. Потому что станок ведь каждый день мы не будем куда-то с собой увозить, прятать, правильно? А часто работаешь на объекте, несколько бригад работает. И часто-то, не часто, несколько раз было. Приходим, а там плиточники у нас режут на нашем станке без спроса. Ну и стали закрывать просто-напросто. Вот. То есть вот этот момент здесь тоже продуман. Ну и что хорошо, видите, пыли никакой, грязи от него нет в помещении. Зимой очень хорошо с ним работать. Если работать где-то высоко, там на втором, на третьем этаже, не надо на улицу каждый раз бегать, понимаете? То есть вот наш объект печка, а вот станок, никуда ходить не надо. Чистота, ну особенно зимой, конечно. Да всегда, все рядом. Так, вроде бы все, да. Ну тут по большому-то и ломаться нечего. Вот редуктор, действительно, щетки, да вот эти ролики, все. Так, ну опять же хорошее устройство электрическое. Это защитное. Итак, Дмитрий Анатольевич, спасибо вам большое за поддержку. Я считаю, это такой по-человечески разумный подход. Ну, во-первых, я думаю, все согласятся, что мы не очень ценим то, что к нам приходит вот просто так халява, а очень даже ценим, когда мы за это что-то заплатили, что-то отдали за это. Совсем другое отношение. Так, опять же, смотрите, у нас очень много времени уходит на все эти съемки, да, то есть... Конечно, у нас есть и люди, которые там какие-то нам, негативно относятся, да, вообще к нашему творчеству. Ну, я имею в виду вот к съемкам. Но подавляющее большинство, конечно, благодарят. То есть действительно чувствуется, что людям эта информация нужна. Но чтобы нам снимать для вас, уходит очень много времени, понимаете? Вот надо подготовиться, надо снять, надо все проверить, надо потом все это сфабриковать, да, смонтировать правильно, что-то вырезать. То есть уходит много времени. И, у нас весь процесс строительства затормаживается просто-напросто. Вот. И какая-то материальная поддержка, конечно, нас стимулирует, что об этом говорить, да, я думаю, все понятно. Поэтому, если у кого-то возникнет такое желание поддержать наш канал, отблагодарить за нашу информацию, то в описании нашего канала есть данные, как это правильно сказать, в общем, номер Сберкарты. Так, теперь про нашу стройку. Я думаю, мы сверху начнем, да, Дим? Давай туда вот забирайся повыше. Да, сначала про леса. Смотрите, если кто-то на стройке не так часто появляется, вот пришло время подниматься, надо строить какие-то леса, подниматься. Естественно, какой-то подручный материал, бывает вообще ничего нет. А вот поддоны наши из-под кирпича, они у нас всегда под рукой. Вот. Только надо у косинки, да, закрепить, конечно, чтобы это все так жестко стояло, чтобы не поскользнуться, чтобы не вильнуло, не сложилось, какие-то укосины делать, да, то есть закреплять. Так, сверху дальше идем. Вот смотрите, что. То есть мы уже подходим, то есть, делаем, подходим к задвижке. Это у нас от русской печки задвижка пойдет. А у нас есть самоварник. Вот ты не показал там крупный план самоварника? Покажи крупный план сбоку сначала. То есть еще дальше. Вот такая вот ниша у нас для самовара. То есть, с одной стороны, это еще одна функция печки, да, то есть самоварник, можно здесь в помещении
пользоваться угольным самоваром. И в то же время декорация такая. То есть я считаю достаточно интересно, красиво, необычно. Так, ну вот здесь была небольшая проблемка. Видите, вот как сделать сопряжение вот этой каминной полки вот с этой частью декоративной. Видите, то есть полка. Если мы ее туда завели, то ну, мы бы как-то нахлобучили, как это назвать правильное слово. То есть залезли бы вот на эту поверхность. Нехорошо. Поэтому мы, видите, в одной плоскости вот этот вот массив наш декоративный сделали, оставили вот эту плоскость. То есть у нас здесь будет отдельная как бы история, а полочку, вот это выступающий элемент, просто вот так обыграли. То есть на нашем первоначальном этом эскизе это было не прорисовано. Ну вот так обошли, я считаю, очень даже удачно. Оптимально во всяком случае. Итак, дальше сверху. Самоварник. Вот видите, самоварник вот сюда выходит, и вот он пойдет вверх. Дальше он должен у нас пройти. Вот здесь пойдет канал. Видите, это задняя стенка будет, да, ну как в печке примерно. Это дымоход, только ну, вот маленький для дыма, для самоварника. Повыше поднимется, и этот канальчик, он должен выйти. Вот здесь будет стоять задвижка поворотная. И этот канал должен выйти выше задвижки, чтобы русская печка закрыта, а над нам самовар, значит мы только самоварник, в общем, открывается, а здесь закрыто. Вот. И здесь пойдет дальше канал от русской печки, он пойдет, ну вот видно, да, основание для канала. Дымоход пойдет вот здесь у нас, то есть для мангала. Ну, как бы дымоход будет стоять правильно, примерно посередине. От русской печки получится горизонтальный такой вот рукав. Канал, то есть страшного в этом ничего нет. Если бы такой канал мы сделали для мангала, это было бы не очень хорошо. А для русской печки это нормально. Для самоварника тоже. У самоварника обычно тяга там бешеная. Так, давай сюда. Итак, смотрите у нас, что очень долгое время вот футировку мангалов и каминов мы не делали. Потому что по одной простой причине, что я в печном деле достаточно давно, и меня никогда вот не учили делать футировку у мангалов и у каминов. То есть при разумном использовании, при разумной эксплуатации вот этих вот конструкций мангалов и каминов, все должно работать и без таких вот дополнительных элементов. Да, надо сказать, и футировку-то стали делать в таких бытовых печах не так давно. Вот, ну, лет 10, может, ну, максимум, наверное, 15. А до этого вообще тоже не было такого понятия футировка. Клали стенки топок, везде просто пол кирпича, и все. Так, ну, сейчас стали вот такие делать штуки. Да, и почему вот мы стали делать, это уже не первое, такая перемычка. Да просто заказчик нам попался такой вот своеобразный, который хороший камин, большой, вот ему надо его топить там не час, не два, не три, а там часов по 5, по 6. Мы к нему приезжали, я говорю, как топишь? Да он говорит, вот собираюсь в баню, да, у него камин тут рядом. И я затопил, значит, и ушел. Пусть, говорит, прогревается этот камин. Чего ему прогреваться камину? Ну, как это вам назвать-то так, чтобы никого не обидеть. Короче, ну не надо так делать. И опять же, открытый камин нельзя оставлять без присмотра. У него линолеум лежит, никакого там притопочного листа, и уже там бам-бам-бам угольки вылетали, то есть этот линолеум подпорчен во многих местах. А если побольше головешка вылетит, ну загорится все нахрен, да и все. Ну ладно, это дело каждого. В общем, стали мы теперь вот подстраховываться, то есть футировку делаем и вот этого перекрытия, то есть арочного. Ну почему вот у нас такой блок, видите, на шпильках? Потому что вот эти стенки, они в пол кирпича. Если туда поставить арку, то арка при нагреве, естественно, будет немножко как расширяться, да, и вот эти в пол кирпича стенки, они слабенькие, они же на глине у нас, да, они могут тынц и сложиться, ну, не сложиться, а немножко разойтись, представляете? А как там потом ремонтировать? Поэтому ставим вот такую перемычку. Перемычка на двух шпильках, она ставится сверху, она в стороны, она не
ну, ничего не повредит кладку, понимаете, она просто встанет на кирпичи, вот, все в рядах у нас идет, и все, поэтому она безопасна. Сделана у нас эта арка из легковесного кирпича, то есть это не просто кирпич, это еще изоляционный материал. Вот это вдвойне хорошо, то есть он, во-первых, сам не нагревается, но, естественно, будет защищать нашу вот эту переднюю часть, вот эту арочку. Вот. И он еще легкий. То есть, если мы делали из ШБ-8, там такая тяга, представляете, вот сколько тут, 15 кирпичей, что ли, да? Сколько там, по 4 килограмма каждый кирпич. А он, что тут, я даже не знаю, сколько по весу, но раза в 2 точно легче, а то и больше. И на мастику все это склеили, мастика высохла. Как раз жара такая стоит. Ну, видите, швов практически нет, да, вот. Материал пористый. Склеили. В общем, вот такой блок. Сейчас мы его будем устанавливать. Поскольку устанавливать вдвоем будем, мы покажем вам, когда уже установим. И, кстати, вот, давай забирайся сюда наверх. Смотрите, что получается. Вот повыше. У нас здесь базальтовый картон. Видите, по бокам. А это вот место, куда встанет наш блок. И вот, если ставить, видите, базальт тут же не защищен, мы запросто можем его подмять как-то, в общем, что-то может пойти не так. Вот в том случае, как и показывал я, да, как вату мы запихивали, не запихивали, размещали в этом месте, где сложно ее засунуть. Видите, базальтовый картон также. А у нас обрезок вот от туннеля, от нержавейки, и мы его просто вот так поставим. И сюда у нас легко встанет этот блок, правильно? И вата наша не пострадает. Так, ну вот здесь вот смотрите, какой нюанс. Вот отсюда сможешь как-то сверху. Вот это низ нашей арки. Видно его, да? И вот этот зуб. У нас расстояние вот отсюда до сюда получилось 10 сантиметров. То есть, ну, желательно, я говорил всегда, да, можно и так оставить, но лучше вот как-то там повыше, то есть 2 ряда обычно, если получается, то это хорошо. То есть, еще один ряд я здесь не буду класть, а просто проложу вот, ну, нарежем вот таких полосок и сделаем вот в эти в 14 сантиметров, выведем такой вот бордюрчик здесь. Там будет такая вот как бы приямок, такая полочка. Ну, кстати, видите, туда у нас пошли эти все обрезки. Кирпич у нас заканчивается, нужно будет немного подкупать еще. Поэтому, ну, ничего страшного, там обрезки пошли. Главное то, что здесь у нас везде большие эти кирпичи целые. Так, думаю, здесь понятно. Ну, вот здесь будет интересно, я думаю, многим, как мы обойдем. Потому что вот футировки-то вроде как пора заканчиваться, а нам надо соединять же здесь, да, и сюда сводить. Дымосборник надо делать, как мы здесь выйдем. Но это будет попозже. Так, сейчас что хочу. Да, вот такой нюанс. Пускай сидим. Что хочу еще рассказать. Видите, вот здесь вот положили мы бумажку. Это для того, чтобы не запинать. Вот мы ходим, да, ботинки какие, резина тут. Но эта резина, она, надо сказать, ну, не чертит, не чиркает. Ну, все равно можно запинать как-то, повредить, поэтому положили сюда бумажку. И поскольку у нас сюда еще ляжет плитка клинкерная, то есть столешница будет из плитки, ну, тут даже если чего-то повредится, тут упадет, чего-то немножко сколется, ничего страшного. А если была у нас из кирпича вот эта вот четкая, да, ну, уже выведена, сложенная, как это, столешница, часть столешницы, мы бы здесь обязательно еще деревом все защитили, то есть из досок сложили бы такой вот предохраняющий такой барьер, то есть чтобы если что-то упадет, ну, чтобы ничего не повредилось, потому что были такие случаи, у нас все чистота уже сделана, что-нибудь падает, бамс, откалывается и все, и приходится снимать, демонтировать, а это не всегда удобно, особенно вот представьте, там кирпич вот под этой стенкой вот какой-то вот этот поврежден, скажем, угол, они вообще углы это слабые, да, и оттуда его надо как-то вынимать, а потом вставлять, вот, поэтому лучше защитить заранее. Дальше у нас пойдет дымосборник. Мы еще сегодня, да, поставим эту блок, покажем, да. Вот что получилось, друзья. Сверху давай вот этот зазор посмотрим. То есть,
Вот, ну, получилось 12,5 сантиметров у нас. Вот этот вот проем. По бокам что получилось? Видите, зазоры. Небольшие зазоры. Но целый кирпич у нас не получался, не убирался. Как да и для гаек вот этих, да, небольшое этот у нас место должно быть. Здесь опять же зазор. Ну, можно сюда и базальт, конечно, воткнуть, да, то есть вот между здесь вот, понятно. Да, наверное. Можно и воткнуть и базальт, но смысла я тут не вижу. Ну, во-первых, может сыпаться что-то, да, дополнительно. Там уже у нас будет вкуснятина какая-то готовится. Поэтому здесь вот базальт мы ставить не будем. Так, и я думаю, даже мы оставим, да, насухо его стоять. Не будем его ни на что ставить. Потому, ну, смысл какой? То есть он у нас стоит на боковых стенках. Да, от него мы сделаем небольшой сюда, конечно, пойдет этот наклон. То есть будем формировать дымосборник. Но это будет попозже, думаю, да. Так, как снизу, да, это все крепится. Не крепится, а как выглядит снизу. Вот так. Вот здесь вот можно, как радиусочек. Этот материал достаточно мягкий, мы его сразу не стали снимать. То есть можно на месте там сделать радиусочек. Можно не делать, вообще не принципиально. Но мы сделаем. Да, ну это как называется, защита от дурака, да, кто... Ну, в общем, кто не очень ценит, наверное, деньги не заработаны, я думаю, поэтому и относятся люди, как это назвать-то культурно-то, цензурно, недолжным образом. Так, вот на сегодня все. Благодарю за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки. Если кто-то захочет оказать поддержку материальную, будем рады. Будьте здоровы, главное. До новых встреч.